Здравствуйте! В данном обзорном видео мы с вами рассмотрим потрясающую модель парового камина. Данный камин с линией огня 1200 мм. Потрясающий корпус выполнен из вековой сибирской лиственницы. Блок выполнен из нержавеющей стали, укомплектован стеклами на магнитных держателях. В данном камине высоту, густоту и цвет пламени вы можете регулировать. Подключается к системе Алиса, умный дом, а также у камина есть функция увлажнения. У парового камина есть классные динамики с потрясающим звучанием. Переходите по ссылке, чтобы посмотреть другие видео про паровые камины.